Кредиты берет, но берет оно для развития, для создания экономической базы. Наше государство, которое до сих пор после распада Советского Союза продолжают растягивать олигархи разных мастей. Оно не занимается созданием материально-технической базы. Наше государство, в отличие от других нормальных, берет кредиты на проедание. Одним из таких кредиторов является политическо-финансовая организация мирового капитала, Международный валютный фонд. В этом фонде доминируют Соединенные Штаты Америки. Чем отличается нормальный кредит от кредита Международного валютного фонда? Тем, что МВФ дает кредит под условия. Мы с вами были свидетелями, когда в связи с требованиями Международного валютного фонда, проводилась всеобщая приватизация народного достояния. И от этого народ абсолютно ничего не получил, только проиграл. Международный валютный фонд на протяжении многих лет требует от Украины заняться торговлей землей, то есть отобрать, олигархи хотят отобрать землю крестьян. В прошлом году в Украине стартовала антинародная пенсионная реформа под диктовку Международного валютного фонда. И теперь наши женщины будут идти на пенсию не в 55 лет, а в 60. К этому не готово ни государство, ни общество, в том числе по состоянию здоровья населения. Вы знаете, международный валютный фонд всегда идет к бедным государствам, которые не могут свести концы с концами к нищим. Это подобно тому, как в животном мире в природе шакалы набрасываются на ослабевшие животные. Так вот и сегодня в Украине с 29 января присутствует свора шакалов с Международного валютного фонда, которая изучает, как еще раз обобрать до нитки беднейшее государство, где жируют олигархи Украину. Они сейчас настаивают, чтобы Украина резко повысила тарифы на жилищно-коммунальные услуги. Мы знаем, что это непосильное бремя для простого человека, доходы которого минимальны и растут очень медленно.